целуются он и она, шепча любви слова друг другу. Она прекрасна и нежна. Он страстно любит свою подругу. Тела близки, им горячо. Горит любви костер, мерцая. Она лишь шепчет ему: еще, еще. И нету наслаждения края. Казалось бы, это длилась вечность и нескончаемая их любовь. Но вдруг погаснут свечи, и в сердце стынет кровь. Костер любви нуждается в опеке. Не вовремя подложены дрова, и вы расстанетесь навеки. Следите за огнем всегда.